спасибо, Дмитрий. Я представляю не только свою церковь, православную церковь, но и представляю как секретарь комиссии социального служения Всеукраинской Рады Церквей многочисленные религиозные организации, христианские, мусульманские, иудейские организации. И сегодня говорю от имени всех зарегистрированных религиозных организаций в Украине. Мы четко придерживаемся позиций, которые сегодня здесь озвучены, и выступаем за все инициативы, которые предлагает сегодня всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ. Я ну, преклоняюсь перед каждым из вас, кто здесь стоит сегодня, и хочу... Э, мы собрались вообще сегодня день э, памяти погибших от ВИЧ-инфекции. Но я хочу, чтобы мы обратили внимание на живых людей, которые живут. И для того, чтобы дальше не было смертей, то, что предлагает сегодня все украинская сеть ЛЖВ, то, что за ними сегодня, сто, стоит, что за ними сегодня стоит тысячи пациентов, людей, а мы говорим о цифрах. Вот говорили, что там у Дмитрия а двое детей здоровых. Я знаю, там каждая история это фантастическая, удивительная жизнь каждого человека стоящего здесь. И когда уходит человек из жизни, уходит не просто не просто единица статистики математической, то уходит учитель, уходит ученые, уходит водитель, водитель, такси, возможно, на котором вы бы завтра поехали, продавец в магазине, которого вы не увидите завтра. Это все человеческие жизни, которые вы не встретите больше, которые, возможно, потом вам не окажут помощь. Я просто хочу рассказать такую еще маленькую историю. Десять лет я работаю с людьми, которые занимаются эпидемией. Эпидемия, я вижу, что растет, и они делают необычайные, необычайные просто шаги к остановке эпидемии. В зоне АТО, как военный капеллан, я был инфицирован гепатитом С. И благодаря своим же людям, которые мне помог, сейчас помогают принимать лечение, только благодаря им я могу здесь стоять. И я понимаю, если бы я был еще инфицирован ВИЧ-инфекцией, я бы пришел бы снова к Дмитрию Шеребе, пришел бы в сеть, и мне бы здесь помогли. И это единственная организация в Украине, где человек может получить помощь. Сегодня ко мне обратилась за... В последний год более 16 офицеров вооруженных сил Украины, которые имеют инфицирование. И кроме людей, которые занимаются этой проблемой, не помогает никто. И то, что сегодня говорят здесь о безопасности крови, я хочу взять в руку ее. Потому что люди, вещи инфицированные, абсолютно безопасны. Мы говорили с патриархом Филаретом совсем недавно. Он говорит, это как диабет, когда у нас, говорит, священники больные диабетом, они принимают таблетки каждый день. Говорит, почему не принимать терапию каждый день? И еще раз хочу ну, поблагодарить всех и представителей власти, что то, что, то, что вы делаете. Не забывайте о живых людях. Если мы не остановим эпидемию сейчас, то завтра, возможно, журналисты, которые здесь стоят, Люди, которые вот просто ходят на улице, они столкнутся с этой проблемой рано или поздно. Поэтому один раз просто нужно сделать то, что предлагает сегодня сеть, и забыть просто об этой проблеме навсегда. Спасибо.